девочки, вот это еще не все. Вот это сейчас у меня вот этот, который я готовила пакет, но я понимаю, что игрушек мало. Я вот сейчас смотрю, у меня верхушка, видите, не украшенная, я не достаю. Это уже когда приедет Раф с Кристиной. Я когда буду игрушки сейчас перебирать, я отложу, которые можно, ну, не жалко, на улицу. И Раф уже, он же повыше, я ему таблетку вынесу нормальную. И он мне там повесит все как полагается. А так, смотрите, какая красивая. Она уже веселенькая. У меня еще этот бок тоже не украшен. Вот, видите? Еще здесь я буду повешу игрушки, потому что некрасиво. Так что елочка на улице тоже будет очень-очень красивая. Так, девчули, я вот сейчас решила вот эти вот снежинки. Все тут клеить вот на окно. И вы видите, я уже гирлянду прочепила. Сейчас буду снежинки свои наклеивать. Ну, не могу я выдержать до позднего там времени в плане по числу. Уже сейчас хочу. Смотрите, девочки, вот наклеила я. Так красиво вообще. Сейчас я ближе подойду, вам месяц покажу, как он блестит. Посмотрите, девчонки. Он так вообще блестит. Вот так вот. Красиво. Вот в телефоне так не передается, девчонки, как оно все вот переливается. Вообще красиво так. Вот эту гирлянду, которую я хотела вешать в столовой, я ее сюда повесила. У меня как раз вот эти гирлянды, которые горели, оно прям по окну мне пошло, девочки. И здесь у меня еще будет корзинка стоять. Сейчас поставлю. Вот, девочки. Ангелочек. Такой вот букетик. Это моя композиция, девочки. Так вот. И смотрите, как от гирлянд отражаются огонечки. Так красиво. Сейчас я свет пробую выключить. Так вот. Прям новогоднично. Прям Новый год. Аж настроение хорошее. Девчули, я прибила мешочек счастья, денег. Вот. Над дверью вот так вот здесь на кухне. Ну, здесь-то тоже у нас вход. Там у меня еще тоже подковка висит, но там у меня в комнате висит, которую мне Кристина подарила подковку с камушками Сваровски. Красивенько. Мне нравится. Так, девочки, теперь вот показываю вам 2 трехлитровые банки. Обклеила. Сюда прицепила вот розочки. Ну, это, девочки, для украшения. Сюда у меня была такая штучка вот вместе с этим вот кружевное. Я сюда приклеила. И сюда вот приклеила такую тоже вот. Вот эту штучку одну обрезала, а этот вот приклеила. Закрутила крышки. Угадайте, что это у меня будет? Баночки помыла, закрутила. И вот такие у меня эти украшения с бусинками. Вот. Ну, красиво, мне нравится. Девочки, я решила завести себе копилку. Вы знаете, деньги бросать. Я хочу сюда бросать чисто по 10-рублевые монетки, а в эту банку я буду бросать чисто белые рубли, 2-рублевые, 5-рублевые. Вот. И нужно заказать желание, на что бы ты их потратил, вот на что ты будешь собирать. Ножик лежит. Вот. Я вот решила, который баночка у меня будет с денежками собираться десюликами. Вот у меня как раз мелочи есть, 50 рублей. Я их бросаю. Я уже дырочки, девочки, сделала. Все как положено. Вот, я бросаю при вас. И я загадала желание, уже Сереже говорила, я хочу на следующий год, чтобы у меня была другая елка красивая. Понятное дело, что мы можем ее потом купить, но то ли сразу деньги взял да потратил, то ли так вот собираешь.
И на следующий год у тебя уже в банке деньги лежат на целую елку. Тем более я хочу елку особенную. Она стоит 30 тысяч. И Сергей тоже ее хочет. Мы вообще-то планировали ее в этом году купить и поставить вот на Новый год. Но обстоятельства меняются, девочки, поэтому не всегда возможно это, такие деньги потратить. Хотя мне Сергей говорит, да не переживай, мы на следующий год обязательно ее купим. И я ему говорю, давай мы говорю, будем банку собирать чисто для елки. Девочки, бросаю, чтобы день... Вот, уже тут точно не вытащишь, если захочешь. Вот. Пусть собирается баночка. Ну, оно растянется. Уже, видите, получше бросается. Вот. Здесь монетки собираются для елочки. Вот так вот. А в эту баночку я бросаю. У меня только 2 монетки пока вот. Рубль и 2. Я еще не загадала желание, на что собирать. Но здесь будут чисто белые денежки. Ну, надеюсь, что на что-то нужное. И вот я думаю, давайте подумаем, на что мне вот собирать. Вот у меня свой дом, да, может быть, вы что-то предложите, свои варианты, а я выберу и потом скажу, на что я буду собирать, на что я выберу из ваших предложений. Кстати, очень интересно даже. Девчонки, давайте свои предложения, на что мне эту вторую банку с розами собирать денежки, девочки, посоветуйте мне. Я не знаю, у меня уже все в голове перемешалось, поэтому я все хочу, все мне нужно, но я еще пока не придумала. Но это точно красная баночка пойдет на елочку. А эта баночка, давайте подумаем, на что мне собирать денежку. Ваши жду предложений. Так что, баночка, давай наполняйся. Ты тоже наполняйся. Чем быстрее, тем лучше. Чули, еще хочу вам показать, что мне Кристинка в этот раз, когда приезжала последний раз, подарила. Вот смотрите, кондиционер для баланс от корней до кончиков. Вот такие вот она мне подарила. Потом вот такая шампунь, экстра увлажнение. Ну, 2 кондиционера одинаковые вот. Вот так вот. Она знает, что я такое люблю. Она тоже такое любит. Потом, девчонки, шампунь, восстановление и блеск. И масочка. Вот, показала вам. Потом тональный крем. Вот такой вот, девочки. Пробничек. Потом крем. Только я не знаю, девочки, дневной, ночной. Надо с той стороны прочитать. Ну, так мелко. Мне такие вещи Кристина читает. Вот. И вот такой вот крем, девочки. Вот. Так, а это что за фирма? Одна и та же. Вот видите? Так, потом вот такой вот крем, девочки. Видите? Прозрачная капелька и белый. Я так думаю, что это, наверное, ночной и дневной крем. Или какой-то питательный крем. Ну, вот такой вот. Вот в такой упаковочке. 100%. Видите? Так. Подарочный набор. Вот, девочки, в такой коробочке. Гидрогелевые патчи. Вот такой. Вот тут цвет отсвечивает. Вот такой в коробочке. Вот. С мамочкой поделилась. Подарила мамоньке своей любименькой. Вот золотые патчи, девочки. Видите, видно, что золотое. Вот. И вот такие. Вот видите. Это морское. Видно уже он. Это улитка. А это тоже что-то морское. Гидрогелевые. Она сказала, что это, мам, очень хорошие. Ой, говорю, спасибо большое. Так мне приятно. Сейчас буду делать себе патчи вешать. Буду такая ходить красотка Мэри.
Так, девочки, я еще что хотела сказать вам, пока не забыла, могла бы забыть. Вот эти все снежинки, все вот это, да, я вешала вот на вот такие клейкие кубики, видите? Это здесь снимается бумажечка вот тут так вот и клейкая. Получается, она с двух сторон клейкая. Вот я снежинку положила на этот кубик. Вот. Ну, отклеила одну сторону, положила, она приклеилась. Потом я, когда клей до окна, я снимаю и приклеиваю снежинку до окна. Такая вещь, девчонки, хорошая. Это намертво. И сниматься будет хорошо, и отмывается хорошо. И вообще, это суперская штука. Я даже вешаю, бывает, у меня есть такие снежинки на батарейках. Вот, вы, наверное, видали и у меня их, и у Кристины в прошлом году. И вот именно на окно, если повесить их, да, она будет держать. Ну, только я уже вешаю там 2 штучки вот таких. Одна будет, конечно, слабовата, потому что пластмассовая снежинка, потом еще проводок вот такой с такими лампочками. И еще снизу 2 батарейки вот там висит. И она держит, вот эти 2 штуки, они держат, девочки. Я так думаю, что их продают в строительных магазинах. Вот. Это Сережа мне покупал как-то. Говорит, на, тебе, говорит, пригодится. Говорит, пусть будет. И вот как раз я вспомнила, что они у меня есть. Ну, как-то так, девочки, вот. Ой, как мне окно мое нравится. Боже, какое оно белоснежное сразу. Такое красивое. Прям, девочки, Новый год, Новый год. Надо баночки отнести. Поставить куда-нибудь. Ну, я знаю, куда им поставить. Девчули, специально вышла на улицу, когда темно. Я включила вон свет и показываю свою красавицу вам. Посмотрите. Короче, объясняю. Одна гирлянда у меня отключилась. Она рабочая. Ну, она там не отключилась. Я боюсь в электричество лезть. Дождь идет, понимаете? Вот не было бы дождя, но все намокло. Не дай бог, меня шандарахнет. И Новый год я встречу ручками, сложенными на груди, на том свете. То я лучше пока не буду никуда лезть. Чтобы вам показать, я думаю, и этого будет достаточно. Вот. Видите, она у меня как горит красиво. Игрушки, гирлянды. Но игрушки, я же говорю, еще вверху, там у меня их мало и по бокам. Поэтому, вот видите, вот у меня сейчас вот эта одна гирлянда, ну, она как бы включается в режиме. Но этот меня режим не устраивает. Здесь, девочки, у меня 4 гирлянды на елке. Ну, не красавица ли, а, девчонки? Посмотрите, какие у меня красивые игрушки. Колокольчики. А вот это, которую я делала, помните, я вам показывала? Штучка эта. Красавица. А что ты там жопа кверху заглядываешь? Девчонки, и вот мое... А, ну тут с улицы плохо видно. С улицы окно мое как горит. Вот. Вот я сбоку обошла елочку. Поэтому вот у меня, видите, здесь вот прям пусто. Тут гирлянда. Она аж сюда вот так вот идет, вот так. Ну, пока не горит. Вот. Девчонки, я же еще хочу этот сделать. Снеговика со снега. Сейчас как раз снег влажный, мокрый. Можно слепить. Ну, мороза нету. Был бы мороз, я бы слепила бы. А то у меня и потечет этот снеговик. Красавица. А потом еще включить песню новогоднюю. Такую. Тин-тин-тин-тин-тин. Тин-тин-тин. Не, ну это не новогодняя, конечно. Жду ваших комментариев, девочки, мальчики. Пишите, как вам наша елка. Пойдем, Роник? Я уже вся мокрая. Дождь меня атаковал. Вот, сейчас опять выключился. О, сейчас. Видите, у меня длинная гирлянда, вот эта отключилась. Она с этой стороны у меня тоже замотанная вся была. Вот пусто, вообще пусто. А это все должно быть здесь гирляндочка. Короче, девочки, занесла я коробки все уже с гаража. Вон у меня коробки, пакеты, игрушки, украшения. В общем, сейчас хочу взять салфеточку такую и игрушки все протирать. О, шкодник, ему надо все. Попротираю все, приготовлю. Елку, девочки, еще пока я не наряжаю.
в доме. Еще все-таки рано. Вот, я просто сейчас буду из коробки в коробку перекладывать чистое все, как бы. Вот. И хочу сейчас переноски принести, приготовить, чтобы я могла подключать все гирлянды, потому что у меня не во всех гирляндочки будут сейчас подключены. Вот. Ну, в общем, сейчас потихоньку займусь себя отвлечь чем-нибудь. Как бы это и приятно, и хлопоты. Вот. Камин сюда поставили. Ну, я думаю, что здесь камин все-таки лучше смотрится, как бы рядом с елочкой, да? Вот, девчонки, хочу сюда пошить 2 красные подушки и положить у камина. Вот, у меня ткань есть уже такая, знаете, красно-праздничная. И я вот представляю, возле елки камин, 2 подушки лежат, шампанское, бокалы. Ну, не знаю, вот хочется мне. А этот все там рассматривает. Что ты там смотрел? Игрушки. Ты будешь маме помогать, да? Что там? Ну, посмотри, да, посмотри. Можно, можно, можно. Возьми игрушечку, возьми. Разрешение спрашивает. Бери, бери, можно. Можно, бери игрушку, возьми. Конечно, можно взять, бери. Возьми игрушку, мама разрешает. Я дерево пока туда, девочки, посадила, тут угол. Что-то, мне кажется, он там лучше, чем возле елки. А то угол тут у меня пустой. Не знаю, будет у меня там кресло, не будет. Но пока я его там поставила. Так. Это у меня здесь игрушки. Для вот этого всякого мишуры, этого дождика. Это у меня гирлянда. Так, тут еще игрушки. Вот это, девочки, это у меня венок на двери. На дверь я вешаю. Так. А вот это у меня венок, который я делала, это у меня на камин идет. Вот я его сейчас хочу, в общем, разложить. Аккуратненько. Так, у меня здесь... Я его слаживала прям так, знаете, чтобы гирлянда на месте, все было на месте. Потому что он у меня такой, знаете, ну, как бы на клей сажала игрушки, он такой красивый. Ну, конечно, подправить надо, расправить. Вот. Погоди, сейчас мы с тобой красиво сделаем, да, Рунь? Это бусы красные. У меня гирлянда здесь именно красная, девочки, горящая, которая. Сейчас, конечно, уже у меня в гараже места много. Уже я так не буду скомкивать вот это все. Вот, будет у меня, оно уже, конечно, получше. У меня будет большая коробка, чтобы я могла так вот его взять аккуратно и сложить в коробку. Не вот так вот, а вот... Отойди, тут тебе вообще делать нечего. Так, бусы мы сейчас по-новому замотаем. Вот. Ну, сейчас посмотрим. Вот. Красивая гирлянда. Тоже красным. Красным горит. Красным, синим. Сюда. Так, мы же с Роней
салфетку с тобой не принесли. Пойдем салфетку возьмем. Девочки, вот, короче, я уже понадевала всем веревочки игрушечкам. Вот. А здесь вот девчонки надевала и сломала эту пупыську. Ну, так проделала, держится. Вот. На жабынятка тоже наделала. Видите? Она, правда, у меня, получается, так висит, как летает лягушка-путешественница. Но я ее повешу, так сделаю Светкой, что она будет вот так у меня сидеть, улыбаться. Ну, в общем, все, девочки, все я сделала. Можно идти и вешать на улицу, на елочку. Вот. Виноградик вот такой вот. Вот. Теперь уж этих точно игрушек мне хватит. Я вот принесла свою елочную веточку и буду вешать вот сюда в столовую на арку вот эту вот. Гирляндочку прицепили, намотала на полу, потом уже вместе с гирляндой ветку вешала. Теперь, девочки, сейчас игрушки будем вешать. Ну, распределила хорошо гирляндочку, кстати. Прям так зашибись. Все, девочки, украсила я. Сейчас свет включу. Вот так. Конечно, вживую оно вообще красивее. Прям я сделала больше красного фона. Вот. Ангелочки, шишки, сапожки. Вот. Сейчас я попробую. Неохота с розетки выключать. Короче, свет так отсвечивает, что я не могу вам передать, как оно вообще красиво висит. Вот.